Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Ванек и 4. С вами я, Ванек. И сегодня мы будем играть в Майнкрафт. <laughs> ролики я не выписывал, потому что приболел. <laughs> поэтому, ребят, вы уж меня извините. Кстати, вот перед серией я тут боролся с одним зомби. Мне меня гнилое платье кожаные ботинки. Да, маловато. Но все равно это хоть что-то, поэтому мы их надеваем. Так, все. У нас есть хоть какая-то броня. И ребята, мы уже вот в такой вот деревне. Я решил в ней повыживать. Не хотел мне выживать ни в каких-то там всяких, ну, других местах в одиночестве. А хотел уже повыживать вот в такой вот деревне. Здесь как раз достаточно еды. И... Какой домик, кстати, мне больше всего нравится здесь, так что я хочу там поселиться. Там я и буду жить, ребята. Вот в этом замечательном домике. Так, мы его, конечно же, открываем. Ну, ну да, конечно же, он пустой. О! Нет, не ну пустой. Почему-то два перчак. Хм. Хм. Смотрите. Я что-то не помню, что вы здесь было ручак, ру... А! -а, -а! Это что сейчас было? Так, я... Я сейчас не понял. Что, я нажал на ручак И... Это в деревне? Нет, тут нет. Ну-ка, что за ним? Пипец, это что такое? Это что за... Да, это что такое? А, -а, фига себе. -а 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 -а. Вау. Прикольно. Ой, здесь что такое? Это типа кухня? А да, смотрите, это типа печка, что ли? Вот, да, типа печка. А, это мусор, как Здесь у нас такая вот ванночка. Здесь верстак даже есть. Круто. Ну, а что в сундуке? О, боже мой Алмазы боже, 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 боже боже, Стоп, это не ловушка? Нет Слава богу, ребята, это все реальность Ребята, это реальность Я не сплю, это реальность Мне нужна броня Мне срочно нужна броня Ой, ее купить Так, у меня экран лагает Крафт Крафт. Крафт. что а, а шлем. Хочу себе шлем. Так, получается, за два это нам надо еще пять. Раз, два. Да какие уж пять, нам и пяти хватает. Так, и, ребята, мы создаем один. Все. Что-то не знаю. Окей. кстати, у нас же наверху были эти самые, как а, там два блока. И сейчас я предлагаю с вами их накопать и из них а, сделать на вот палочки совершенно быстро. И после палочек мы еще что сделаем? Не, я не хочу. Ладно, ребят, я уж не буду вас томить, по... как говорится, то да. И у нас уже все готово. Вот у нас мечик, Вот у нас кирочка. Поэтому мы сейчас все это дело надеваем. Так, в смысле. А где мой шлемик, ребят? А, все, он нужно. Вот это надеваем. У нас целые. Мы полностью в броне. Возьмем наш меч и уже пойдем. Я, кстати, еще не ходила сюда, вот я здесь заметил такой дверь, что здесь? Что Ааа, и тут водичка. Наверное, туалет. Типа вот такой квартирки. Я, ребят, если честно, реально не ожидал, что в Майнкрафте будет вот такое вот. Ну, это просто нереально. Вот это пипец, да? Вот я ни разу так не знал. То в Майнкрафте вот в домике может быть вот такой вот. Ну, мы, конечно, забираемся наверху нашу ночь. Всех у нас в дом. Я, пожалуй, включу звук, ребят. Так, где звук? Вот. Если а, ну и пофиг. Спасила у него домики, да? О, что Где эти сраный зомби? Кому-то Кому дерево ломает. Кому-то дерево да, ломает дом. ребят, если честно, то мне немножко страшно. Поэтому я лучше зайду в свой бункер. Потом мне будет спокойнее. Слушайте, ребят, в нашей серии, на следующей серии, точнее, я скачаю несколько модов. Спрошу их у моего друга, и мы постараемся с ним записать видео. А точнее, ребята, сейчас я попробую ему позвонить, и мы запишем с ним все вместе на YouTube. Так что, ребята, ждем. Дорогие друзья, Никита не смог к нам подключиться, потому что у него на данный момент отключили э, интернет, и поэтому он не смог подключиться, но. Фух, ребят, я уже скачал один мод на оружие. Обозревать я его, пожалуй, ребят, буду потом. И вот я сейчас нахожусь в блок лаунчере. На всякий случай он нам будет помогать.

Ты где там зомби дверку кому-то ломали? ну к зомби, идите сюда, ка. Ну, Так, двери, двери нет. Знаете, ребят, мы в этой серии особенно ничего не сделали, но, пожалуй, ребят, я буду заканчивать этот ролик, потому что я хотя бы его уже записал. Так что, ребят, всем пока, дорогие друзья и подписчики моего канала. Вы были на канале Ваня 4 с вами был Ваня. Ну что ж, ребята, всем удачи, всем пока.